Сегодня в наши лагеря заехала новая смена, вторая смена. 220 ребятишек, в том числе 87 котовчан, почти 60 из Тамбова, почти столько же из Тамбовского района, и там целый ряд районов Тамбовской области. Мы начали вторую смену. Мне хотелось бы поблагодарить очень много людей за то, что мы провели первую смену без каких-либо происшествий. Волновались, переживали, но первая смена прошла хорошо. Не просто ни одного заболевшего, вообще ни одного заболевшего за смену. Вадим Владимирович Грицай, директор, спасибо большое всему коллективу, особенно медработникам, работникам нашей кухни, которые 5 раз кормили наших детей. Все сработали на 5 с плюсом. Спасибо большое нашему губернатору Александру Валерьевичу Никитину, который выделил нам те денежные средства, которые нам нужны. Первая смена прошла очень хорошо. Вот докладываю. В воскресенье мы получили все отрицательные анализы по коронавирусу нашего персонала. И сегодня к нам заехало 220 тамбовчан, маленьких тамбовчан. Хотелось бы им пожелать, чтобы они в эту смену отдохнули точно так же, как в первую, потому что в первую у нас отдыхал и оркестр, у нас отдыхали спортсмены, и все уехали только с хорошим чувством. И чуть-чуть подросшие и прибавившие в весе. Значит, вот желаю всем, кто у нас приехал сегодня к нам, только одного. Это дисциплины. Первая смена показала, да, первую неделю мы никак не могли договориться с родителями, все хотели увидеть детей, вдруг какая-то проблема, но, уважаемые родители, вот благотворно сказалось, что вы перестали приезжать и кормить их здесь с рук различного рода чипсами, пепсими, колами. У нас не было ни одной проблемы с желудком наших детей. Всем нашим детям, которые сегодня приступили к отдыху, здоровья, ну а организацию отдыха мы берем на себя.